Слесарные тиски, и все бы ничего, если бы не один механизм, ну, точнее два, которые меня здесь удивили. Но вот, это, в частности, два клина, которые позволяют непосредственно снять тиски с основания. То есть клин выбивается, и эти тиски снимаются спокойно. А вот для чего сзади гайка, ну, на самом деле храпового механизма здесь никакого нет, просто она затягивается. А вот для чего она здесь, мне, по крайней мере, понять сложно. Причем она не ускоренная, когда бывают они разъемные. Никаких других предположений построить тут не удается, но вот на самом деле я понять не могу. Ну, может быть, вы подскажете. Обычная ручка, которая крутит, вперед-назад и сжимает непосредственно губки. Так, ну так еще я себе тут одно свечку.